Здравствуйте! Сегодня у нас начинается новая передача, которую, которую мы будем размещать на канале YouTube. Передача называется Moto Engine. Сегодня первый выпуск и у нас на тесте Минск. Вот смотрим, какой он. Имеется, ну он в хорошем состоянии. Красный цвет 125 кубов. Э, очень э, немного форсированный попозже нам его хозяин расскажет все его главные характеристики ну и мы сделаем его тест-драйв ну что еще рассказать вот такое мне всегда э, такое у меня впечатление что он как бы э, кроссовый он очень большая фара я такие преимущества его расскажу Большие колеса. Мне нравится, что здесь такой щиток красивый. Цвет очень аля ля Ferrari, Ferrari Rosso есть такой цвет. вы, Может быть, знаете, на автомобилях Ferrari. Лично мое мнение <coughs> за этот мопед. Он хороший на те деньги, которые за него просят. В среднем в Украине он стоит где-то порядка двух-двух с половиной тысяч гривен. <coughs> На эти деньги он э, достаточно хорошо едет, а, но многие люди считают, что не стоит такие покупать, они просто гоняются за хорошим видом и красивым дизайном. Ну, то есть покупают разные китайцы, которые ни хрена не едут. Сейчас мы раска расскажем нам хозяин расскажет впечатление о об этом мопеде. Вот он идет сейчас. Зовут его Руслан. Руслан здравствуй. Привет. Рассказывай, что здесь. Ну, короче, мисс. Самый первый цикл. Купил его год назад. Сам все покрасил, все рубил. Ну, поставил на него песковый клапан. Сам сделал э, третий канал продувочный. Теперь он очень хорошо едет. Какая максимальная скорость? Ну, поскольку тут корзина, я поставил скоростную корзину в Восходовскую я на нем ехал 120. Ну, это, даже это очень хорошо, как для такой кубатуры, да, и, и какой у него возраст, да? Какого он года? 89-го Да. Как э, равнять там с разными китайцами, вот у меня был 150 кубов викинг, Ехал он, конечно, я если так прямо, ну как бы не нагинаться, он ехал 90, как нагнуться 150, Но ну, это ж, э, а это советский мопед, ну намного лучше едет. Что здесь еще, какие недостатки, э, плюсы минусы, дефекты там, или, или хорошее, что там в состоянии все едет, Ну, тобто, в будь-якому здані, якому він не був, він заведеться і він поїде. А якщо заведеться до його впаті, він все одно заведеться. Десь він не раз мене виручав, наприклад, там, ну, мінці, мінці чи це все понятно. Я знаю, ми всі з цим сталкувалися. Ну, наприклад, надіжності, то надіжність дуже хороша. Дуже ніколи не підгодить. Навіть якщо щось в ньому і зламається, вже він і робить, ну він всі заробить, він завжди їде. Я как вы и вообще как для Минска, он очень хорошо работает. поскольку он, суть, э, канальная продувка, И весь да. так, мне очень <связано> нравится. Конечно, хочется, чтобы еще но пока ну, мне А ну, заведи, мы посмотрим, как он работает. <связано> а, а вообще зимой как, нормально заводится? Невский, минь, минь, в вот, вот, э, смотрители, э, ну, э, смотрители Ютуба. Я вам говорю, что наша передача это будет не какие-то там УГ обзоры, очень скучные, нудные. А у нас будет такая с изюминкой. Вот Руслан вот уже нам какие-то смешинки рассказал, да? Ну давай заводи. Сейчас продувка Вот пошел. Да. я теперь понял, в чем прикол на. ставить ключ. Я ж говорил, что наша передача с изюминком. Какие обороты развиваешь? 900 його максимально. Ну, а взагалі так які. Тахометра нема, ну високі, дуже високі, дуже громкий. Можна ну, вже узнати. Димитін за того, що двохтакний. Ну і трошки так Ну то топани проїдете, ми подивимось, як їде. Нормально Хорошо пошел так, да? Извиняюсь, це сонце було. Сейчас під'їде. Надіюсь, вам буде нравиться ця наша передача. Скоро ми зробимо свою власну групу на фейсбуці. В контакті не хочу, так як він мені не подобається. Пашов! Четврте! Нормально їде. Я вам скажу, як на такі гроші. Я сам цікавлюсь мопедами, в мене самого було е, ну, не один мопед. Я скажу, що цей мопед, як на ті гроші, дуже добре їде. Багато людей віддають е, набагато більші гроші за, з виду красивих китайців. Ну, толк з тих китайців, я вам скажу, звісно, гамняний толк. Ось, їде він знову. Незабаром у нас, я гадаю, буде новий е, відеообзор. Я вже сам е, шукаю собі зараз мопеда. Ох, дивіться, як димок який слід оставив. Ну що ж, До <реку> побачення! Скоро буде нова серія. Це... І саме про цей мінчак у нас буде пару серій, а саме там ну, різні історії. Це перша серія Part One. Все, до побачення, goodbye. Давайте.